Сталося то, что росіяни уже сами ржут по поводу своих социальных выплат. Так, и, ну, дивите сюжет. ...выплаты в набор социальных услуг. С 1 февраля его стоимость составит чуть больше полутора тысяч рублей ежемесячно, из которых почти 900 льготник может потратить на необходимые медикаменты. 137 рублей может направить на приобретение путевки в санаторий для профилактики основных заболеваний, а оставшиеся на бесплатный проезд на международном транспорте к месту лечения и обратно. Напом... Рублевые. Извините, я... я старалась, вы слышали. Хорошо, что я не в прямом эфире. Я честно очень старалась не засмеяться на этом. А остальные на международный проезд вы это читали? Ну да, и вот, на проезда, за рублей. Нет, 137 это на... Э, на, путь нет, на путевку в санаторий, а оставшиеся на международный проезд вместо мест отдыха и обратно. Понимаете? Полторы тысячи, из них 900 на медикаменты, 137 на санаторий, а оставшиеся деньги на проезд. Так, стоп заново, еще раз. У Оршихи уже самой исторический смех, что он то у них. И их экономика потроху будет разваливаться, если дальше будет только интереснее. Ми взагалі зараз живемо дуже в цікаві часи. Мені дуже подобається. Я впевнений, що я побачу, коли рашка розвалиться, все там згорить, Кремль згорить, путану повісять на дибки. Все буде так по справедливості, як воно має бути. Бо що кожен фашист має бути покараний, який прийшов на чужу землю, вбував людей. Слава Україні!